Who's next? Is everybody getting started? Yeah. Oh, you made it! Да, рейсов отменили больше 7,5 тысяч. Да, я говорю на французском, на немецком. Для местного масштаба это катастрофа. У кого такая умная? Сама по себе. Иностранный язык любимый? Французский, наверное. Я учила английский со школы еще. Немецкий тоже частично в школе, частично в Германии. А французский, живя во Франции. Да, такое количество снега я не видела даже в России. С медицины я сделаю отдельную трансляцию завтра по поводу медицины. Я здесь по грин-карте оказалась. Да, дети очень рады. Я жду, пока машина следующая застрянет. Потом отсюда пойду. Я гуляю, воздухом свежим дышу. Смотрю на эту красоту, кстати, реально очень красиво. В Греции, у меня из Греции есть знакомая, в Греции нет. Минус 10. Выиграла в лотерею грин-карту. Я из Москвы. На дороге не чистят. Было предупреждение о том, что не надо... Ой, такси зря.